Кроме озер Танганьика и Малави, цихлиды живут и в озере Виктория. Этот вид называется Хаплохромис брауна. Он имеет белую голову и мерцающие черные полосы на бледно-желтом теле. Жаберные крышки и верхняя половина тела бледно-красные. Рыбы вырастают до 10 сантиметров. Вид требует предоставления ему большого участка в аквариуме. Эта всеядная рыба любит отдыхать среди камней.